Здравствуйте! Вот и закончился очередной объект. Здесь проводился монтаж камина, дымохода, системы конвекционного отопления по разным комнатам и отделка камина. Немножко расскажу о отделке камина. Камин отделан известняком. Если присмотреться, на его поверхности можно увидеть мелкую ракушку. Это очень теплый, очень красочный камень, который обрабатывается хорошо, который укладывается хорошо и смотрится хорошо и богато. Здесь камень проложен бесшовным методом. То есть здесь зазорчик миллиметр может быть меньше между камнем. Вот. Камень имеет неравномерный размер. 2 сантиметра, 2,5 сантиметра. И поэтому мы наблюдаем такое перетекание поверхности. Кратко расскажу о нескольких нюансах этого камина. Первое, то что он работает без вентилятора. Площадь дома небольшая, и комнаты находятся на достаточном расстоянии, чтобы, естественно, подавалось воздух горячей нагретой топки в те помещения, которые необходимо. Кроме того, они находятся на втором этаже, что буквально улучшает возможность транспортировки этого воздуха. Вот. Топка, которая установлена здесь, отопительная. Это довольно мощная топка, и она имеет половинный запас мощности для этого дома. Это очень хорошо, так как есть возможность нагреть ту температуру, которую необходимо. Есть возможность не топить ее на полную мощность, а давать лишь ту температуру и мощность, которую необходима для отопления этого дома. Второе. Дымоход здесь довольно сложный. Он выходит по крайней стенке, вдоль ската выходит на центр кровли. Были проведены расчеты, было проведено проектирование данного дымохода с учетом пожарных разделок и безопасных расстояний. Также в данной системе дымохода, кроме самого ствола дымохода, существует еще две вентиляции. Первую вентиляцию мы можем увидеть здесь. Она находится в куполе, в массиве камина, средняя решеточка. Она закрывается жалюзями, если не нужно вентилировать или в момент, допустим, отопления, чтобы не выходил горячий воздух вверх. Вот. Но второй канал – это вентиляция комнаты на втором этаже, который находится здесь же над камином. В принципе, система сделана довольно компактно, и она получилась технологически приближенная к идеальной. Это то, к чему я стремлюсь в своей работе. Здесь есть несколько регулировок. Это самые необходимые регулировки, то есть я не стараюсь насыщать системы воздушного отопления на базе камина какими-то ненужными вещами, дергалками, крутилками. Здесь есть только приток воздуха на горение. Он регулируется за счет вытягивания и закрывания канала, который через стену выходит на улицу. Есть регулятор, сброс горячего воздуха с рубашки внутрь купола камина. Это необходимо для того, чтобы, когда не нужно отапливать весь дом, закрывается вот этим регулятором второй этаж, канал второго этажа, а этим открывается, и тепло из воздушной рубашки идет вовнутрь этого помещения. То есть такой вот разброс регулировок позволяет регулировать и первый, и второй этаж отдельно. Вот. Ну и, естественно, закрытие и открытие регулятора тяги, так называемый кабель для камина. Все, больше ничего.
здесь нету, и оно не нужно. Единственное, что на мощной топке отопительной есть собственные регулировки подачи воздуха. Вот они. Открытие и закрытие. Все, больше ничего для топки не нужно. Забрасываются дрова, и она горит. Притом здесь, для этой топки, не важно, какой мощностью, сколько забросили дров. Конечно, пренебрегать мерам пожарной безопасности не нужно. Любое оборудование, у любого оборудования есть предел прочности. И сломать можно любую топку любого производителя, если ее перегрузить и создать такие условия, при которых ей будет плохо. Она будет чересчур перегрета, зажата там, и сможет сломаться. В данном случае эта топка рассчитана на неискушенного пользователя, которому необходимо просто забросить дрова побольше и потопить подольше. Она для этого. То есть она хорошо отдает температуру, она хорошо обогревает, при этом она проста. Нету никаких сложностей и заморочек. Для дома своего вместо котла или же каминофена это самый лучший вариант. Единственное, что имеется маленький нюанс. Это вместе с дымоходом и облицовкой стоит каких-то денег. И эта сумма может быть довольно внушительной. Поэтому имейте в виду, рассчитывайте на свой бюджет и устанавливайте то оборудование, которое вам необходимо. В данном случае отопительная топка здесь хорошая.